Я люблю смотреть YouTube, очень много фана там могу найти я. И мой любимый блогер Брайан, на его канале я сижу часами. Но как-то утром встала я, взяла свой ноутбук, открыла свой YouTube, набрала The Brand Maps, но вместо канала там была предъяв. И мигом тогда лечу я в Чикаго, в их офис YouTube, и к ним на работу бегом забегаю. На, вот тебе, мразь!